будет ровный, блестящий. Вот как сейчас, вот я его чуть-чуть погонял, и он стал блестеть, видите? Вот там внутри. Он начал там блестеть. Вот тормозной диск, сам тормозной механизм. Когда его мало пользуете, то есть машина простаивает или еще, он начинает ржаветь. Соответственно, когда ржавчина покрывается диск, вы при первом торможении все это забивается на диск тормозной, на саму колодку тормозную набивается. Соответственно, потом плохое торможение происходит. И скрип, и все это вот из-за этого. Так, поняла. Поэтому надо вот периодически нажимать на тормоза. Как бы не просто нажимать и держать. Ну вот интересно, при том, что машина долго у меня не стояла. То есть я 2 раза в неделю регулярно езжу. Могут даже после мойки заржаветь. То есть помыли машину, поставили, и они уже налетом ржавчины покрываются. Ну, то есть лечится это тем, что надо чаще нажимать на тормоза. Интенсивнее ездить, скажем. Понятно. Вот. А так проблем нет, в принципе, по дискам колодка у вас новые, ну, диски вот надо немножко... Собственно, проблема была в том, что поскрипывают тормоза. Вопрос был в этом, если что. Это Лада Гранта. И я на ТО. Мы вот это проверили. Значит, по двери